А вот я хочу с вами поделиться, я никогда не слышала этой песни. Но когда запел ее мой внук, меня это разволновало, и я начала ее искать. Я готова была ее принести и как-то вот исполнить на флешку и так далее. И она многокуплетная. Вот слушая ее, хочется встать. Исполняла ее, по-моему, Жанна Бичевская, если я не ошибаюсь. Но мне запомнился куплет. Припев даже. «Ведут нас ко Христу дороги узкие, мы знаем смерть, гонение и плен. Мы русские, мы русские, мы русские, мы все равно поднимемся с колен. Мы русские, мы русские, мы русские, мы все равно поднимемся с колен». Но вот еще один куплет меня просто потряс из этой песни. У нас в роду окончены дискуссии, мы вновь воспрянем подвигом горя. Россия, Украина, Белоруссия, племен славянских 3 богатыря. Россия, Украина, Белоруссия, племен славянских 3 богатыря. Ведут нас ко Христу дороги узкие, мы знаем смерть, гонение и плен. Мы русские, мы русские, мы русские, мы все равно поднимемся с колен. Мы русские, мы русские, мы русские, мы все равно поднимемся с колен. Вот так, Зоя Ивановна, хочется найти все ее куплеты, их много, и каждый внесет в себе прямо крик души человеческий, и это просто вот как гимн на сегодняшний день в нашей жизни, который нас будет поддерживать. Поэтому мы обратимся, конечно, к Анне Александровне, вот, чтобы эта песня у нас зазвучала, вот даже в ближайшее время и на каких-то концертах, чтобы она зазвучала. И мне кажется, даже люди вставать будут, слушая эту песню. Татьяна Александровна, и вот, наверное, на базе этой песни, вы знаете, наверное, весь мир знает, тем более русский мир, слова Федора Ивановича Тютчева. Умом Россию не понять, аршином общим не измерить, у ней особенная стать. В Россию можно только верить. И тут же поэт Владимир Кобец говорит: кому умом Россию не понять, тому она конкретно объясняет. И силой нас не надо проверять. Немало видели таких ретивых. Подумай и не трогай нашу мать, страну по имени Россия. Ну, Зоя Ивановна, ну, слов у меня, я говорю, нет. Нужен сборник, нужна рядом Анна Александровна с музыкой, да. И у нас получится прекрасная, мне даже кажется, и творческая встреча, и концерт, и в епархии, и в Иверской обители, и на сценах нашего дворца нефтехимиков. Вот тему, которую мы сегодня озвучили перед нашими телезрителями. Стихи наших людей, песни наших людей, мысли наших людей, извлечения великих людей России о том, что действительно нас волнует. Откуда начинается Россия? С Курил, с Камчатки или с Командор? О чем грустят глаза ее большие под небесами всех ее озер? Россия начинается с пристрастия к труду, к терпению, к правде, к доброте. Вот в чем ее звезда. Она прекрасна. Она горит и светит в темноте. Отсюда все дела ее большие, ее неповторимая судьба. И если ты причастен к ней, Россия не с гор берет начало, а с тебя. Вот на этой ноте, Зоя Ивановна, мы заканчиваем с вами сейчас нашу передачу вот на ту тему, которую мы озвучили и которую хотим развивать. А теперь ваши пожелания нашим телезрителям или все, что вы хотите сказать. Татьяна Александровна, но прежде всего я что хочу сказать. Юбилей 10 лет. Юбилей – это проекту, да. И вот. Все, кто приходят сейчас, они поздравляют нас с этой датой. И вот прям горячие. Ну-ка.
10 лет. Это много? Мало? Это просто пройденный путь, на котором плясали и пели. А Татьяна продолжит маршрут. Нам кричать многократно спасибо за энергию, что нам дает, а сама просто неутомима. И откуда силы берет? Любит жизнь, людей и рассветы, и большую свою страну. Потому и выбрала эту, вот такую себе судьбу. А дальше слова Тургенева. Только ею, только любовью держится и движется жизнь. Да, замечательные слова. На них я хочу ответить, Зоя Ивановна, спасибо за поздравления мне. Ну, как я отвечаю? Служу Уралу и талантам. Любовь людей дороже грантов. А за нами стоит уже, как я поняла, я думала, рота. Я называю ее гвардейцы гармонии, а уже целый батальон, это уже больше 300 человек, как мне объяснили. А ваши пожелания телезрителям? Телезрителям я желаю: любите то, что имеете. И никогда не огорчайтесь, если вдруг у соседа дом на 2 кирпича выше. Все. Да, люди наши это понимают. Потому что наши люди живут, мне кажется, знаете, под какой мыслью большой? Простая жизнь и возвышенное мышление. Вот и все. То есть наши ценности вот не на столе, не под столом, они гораздо выше. И не в 2 кирпичах. Да, и не в 2 кирпичах они. Поэтому мы и вот именно такие, какие мы есть. Вот на этой ноте теплой, хорошей, вот с таким подъемом. Вот, я думаю, мы провели сегодня для вас эту передачу. Ее автор и ведущая Татьяна Фрик и уважаемая наша гостья Зоя Ивановна Данилова. Всего доброго, дорогие друзья!